Було підраховано, що одна третя вчення Ісуса, що представлена в Євангеліях, дійшла до нас у формі притч. Чому саме притчами навчав Ісус? Ми поцікавимося у гостя під час духовного сніданку. Сьогодні з нами служитель церкви Костянтин Садовник. Доброго ранку вам, Костянтине. Доброго А сьогодні ми поговоримо про притчі Ісуса, про те, як Він ними навчав, і так далі. Але спочатку, от, як би ви сказали, от, яка була основна тема всіх проповідей Ісуса, коли Він жив ось на землі? Ну, коли ми відкриваємо Євангеліє от Луки, 4 главу, 18 стих, то ми читаємо такі слова Дух Господа на мені, ибо Он помазал меня благовествовать нищим и послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение, отпустить измученных на свободу». Это была основная тема проповеди Иисуса Христа. Она касалась... Скажите, ну, с словами, потому что не все можно про что Он пришел утешить людей, дать им надежду. Надежду на то, что придет время избавления от смерти, болезней, скорбей, злобы, ненависти, что Он придет однажды установить Свое Царство. И Он пришел на эту землю, чтобы взять на себя наши грехи и спасти нас от вечной погибели. Больше всего человек боится смерти. Поэтому ну Христос и победил самого главного врага ⁇ смерть. Ну, Прийшов еще... про це да. розказати, так? Да. І люди поки ще вмирають, але прийде, коли mm -hmm. уже не буде. Uh -huh. e, дивіться, от e, чого от такий парадокс відбувався, коли він був на землі, коли він проповідував, його слухали тисячі людей. Я не знаю, чи хтось на той час збирав ще стільки людей для того, щоб, а, ну, щоб його послухали ось так. Чому його стільки людей слухало? Чому до нього приходило так багато людей? А, ну, Невже він говорив щось нове? В принципе, но он ничего особо не говорил. Но в его словах была власть, как говорят люди. Вот мы считаем, к примеру, с вами одну из Евангелий так, Евангелие от Марка. И когда он исцеляет человека от беса, выгоняет его, то написано: И все ужаснулись, так что друг у друга спрашивали, что это. Что это за новое учение, что он и духом нечистым повелевается властью, и они повинуются ему. Угу. Поэтому Иисуса Христа сопровождали знамения, чудеса. То, можливо, люди, люди исцелялись. Через до него, а, чтобы Не только, но в его словах была сила, власть. Он сам говорил, что мое учение не мое, но от отца моего небесного. Угу. И люди слышали что он не так проповедует, как книжники и фарисеи. В его словах есть простота, угу. истина и сила. Угу. Но ну, естественно, его сопровождали э, чудеса и знамения, и э, люди были удивлены, потому что до этого учителей э, Израиля никто так не делал. Угу. Таких не было исцелений и чудес. Угу. Э, Доброе. Ну, давайте тогда подойдём уже ж таки до самих э, притч. Вот часто он их выкрестовывал. А почему Иисус часто это, ну, я бы сказал так, зашифровывал в притче какую-то духовную истину, какую-то важную истину? Такое впечатление, что Он хотел приховать, а не наоборот объяснить. Почему Иисус так делал? Я думаю, для того, чтобы заставить людей думать. Когда человек видит что-то как бы запутанное, что-то таинственное, то для него это интереснее разгадывать. И к тому же еще хотел Иисус отсеять людей, которые действительно хотят понять то, что Он принес uh -huh. людям, uh -huh. и тех, которые просто какие-то случайные обыватели. Uh -huh. Поэтому Христос говорил такие слова, кто хочет понять это учение, тот его поймет. Uh -huh. То есть кто хочет докопаться до истины, он будет это делать, он будет думать над этим. Тут очень таким нелыдачем, требуется, нужно копаться в его словах. Бог хочет, чтобы мы думали, искали. Uh -huh. И потому однажды он приводит притчу о купце, ищущему хороших жемчужин. Он говорит, что купец ищет, ищет эту жемчужину и находит, наконец-то встает. То есть он говорит об истине, uh -huh. о том, что ее нужно искать. Uh -huh. Ну, часто бувало таке, що ну, от він е розповідав притчу і більш нічого не пояснював. Просто розказав цікаву історію. Люди послухали цю історію, розійшлися, а учні теж ну, якби послухали і теж нічого не зрозуміли. Ну, можливо, не теж. Можливо, люди зрозуміли, а учні не зрозуміли. Тому що вони потім запитували: поясни нам, про що ж ти говорив. Ну, було ж таке, правильно? Да, да. Чому. Ну, невже ты люди, простые люди, разумели, что он хотел им сказать, а учени не могли сразумить. Ну, иногда и никто не понимал. И притча, к примеру, о сиетеле, угу. он сказал, что эту притчу я вам истолкую, угу. и она предназначена именно для вас, для того, угу. чтобы вы понимали. Все остальные должны были думать над этим. Но мы видим в Евангелии, что Иисус несколько таких притч говорит, которые непонятны людям. В основном притчи были понятны, к примеру, mm -hmm. он говорил о богаче Лазаре, mm -hmm. он говорил о винограднике, так что его потом фарисеи поняли и потом хотели его и убить, потому что они поняли, что притча то о них сказана. Mm -hmm. Mm -hmm. Поэтому я не согласен с тем, что э, большинство притч непонятных для людей. Mm -hmm. Все, оно понятно было, потому что он применял обычные вещи, которые окружали людей живших во времена Иисуса. Ну а как вы считаете, были такие притчи, которые э, в той час, когда Он жил на Земле, когда Он проповедовал, их рассказывал, никто их тогда не понял, а возможно, они стали поняты позже. Или все-таки все притчи были всегда поняты всем? Ну, как мы видим, в принципе, они понятны. Угу. И когда мы читаем сейчас Евангелие, для нас они понятны становятся. Угу. Поэтому я думаю, большинство притч действительно были понятны современникам. Mm -hmm. Иисуса Христа. Как основная тема его э, приповествий? И витки, вин брал идеи для этих историй. Из окружающего мира, жизни. Он, к примеру, когда проповедовал, то он показывал людям, очевидно, на поле, на море, на небеса, на деревья, которые mm -hmm. он упоминал в притче. Он говорит, царство небесное похоже на горчичное зерно, которое сажают, а потом вырастает оно в большое дерево. Так что mm -hmm больше кустарников каких-то. Таким образом людям было понятно, что Царство Небесное, оно как бы растет, оно развивается внутри человека. Угу. Таким образом Царство Божье. Угу. Таким образом он просто показывал на понятных примерах для людей. Угу. То есть он брал все то, что навколо, он это все рассказывал им, а что же было тогда нового вообще для людей? От, ну для мене насправді е, все одно залишається такий, е, все рівно якийсь залишається такий парадокс. Він розповідав їм ось цим простим людям, які сидять його тисячами слухають. Він розказує, от вийшов е, сіяч, сіяти. Ну що вони не бачили, сіяча, як він сіє, бачили що нового, нічого нового. І от він посіяв там одне насіння туди впало, друге туди, третє туди. От він розказав те, що вони вже все бачили, вони вже це знають. Почему они его так, я не знаю, слушали с открытыми ротами? Что тут особливого было такого? Ну, Во-первых, для них знакомые вещи. А потом, когда он объясняет эту притчу, угу. то ученики уже понимают, что это четыре типа людей, четыре угу. типа почвы, которая воспринимает Евангелие по-разному. Угу. И как этот мир влияет на это восприятие. И таким uh -huh. образом для учеников это было уже понятно, более-менее. Uh -huh. Но, к примеру, были такие радикальные притчи, когда Иисус Христос говорит, кто будет есть плоть мою и кровь мою, тот истинно ест настоящее питье и еду. Ну так, ну це, це так mm -hmm. да, это, это так называется. Да, это... И люди возмущались, что это он такое говорит. И на этом, Непонятно. слив, по -моему, ведь да, отошли. Учни, отошли, но отошли те, которые не захотели понять это учение. Вот, к примеру, когда мы открываем Евангелие от Иоанна, то Христос говорит, кто… Э, Евангелие от Иоанна, седьмая глава у нас. Угу. «Кто хочет творить волю его, тот узнает о всем учении, от Бога ли оно, или я сам от себя говорю. Говорящий сам от себя ищет славу себе». А кто ищет славы пославшего его, тот истинный. И нет неправды в нем. Угу. То есть тот, кто действительно э, ищет славы Божьей, то он будет проповедовать Господа в этом. Угу. И кто хочет докопаться до этой истины, он действительно будет думать. И, к примеру, те, которые, я думаю, мудрые были в то время, и которых задела эта истина, они, наверное, подошли к Нему и сказали: Иисус, а что ты имел в виду по-настоящему? Мы mm -hmm. понимали, что ты не призываешь к каннибализму. Mm -hmm. Но mm -hmm. что это значит? И я думаю, что Он им объяснял. Потом мы видим уже на вечере, когда Христос преподает Пасху Нового Завета, mm -hmm. Он mm -hmm. уже им mm -hmm. разъясняет, что это такое. Mm -hmm. И мы видим, вот в чем истина оказывается. Mm -hmm. И поэтому я думаю, те, которые стремились к истине, Ті, які не случайны були, ті, які действительно хотіли зрозуміти його, вони розуміли. Вони зрозуміли. Да. Дійсно, як на мене, я згоден з тим, що важливі істини легше запам'ятовуються, я би сказав. Можливо, вони ну, і розуміються, само собою, але вони краще запам'ятовуються, коли, коли викладаються в формі якихось історій. Так. Да. Тому все ж таки, коли ми розповідаємо комусь особливо про такі якісь важливі істини, я думаю, потрібно проводити історії життя, або, можливо, навіть видумані історії, тому що Ісус використовував і видумані історії. Минулий раз, коли ви у нас були в гостях, ми говорили саме про одну із таких притч. А для того, щоб. Піднести ось цей важливий такий духовний урок. Дякую за цікаву розмову. Дійсно, потрібно спасибо. досліджувати, що хотів Слава Ісус Богу. сказати нам через ось ці притчі. Дякую, друзі. Я нагадую, що ми сьогодні говорили про те, чому ж Ісус говорив саме притчами, що вони означали. Допомагав нам сьогодні священнослужитель Костянтин Садовнік. Якщо у вас залишилося запитання, або ж ви хочете сказати нам якусь тему, яку ми маємо підняти тут. На програмі, будь ласка, телефонуйте до нас 0800 30 20 20. Ми готові прийняти всі ваші пропозиції. І, до речі, хочу нагадати, якщо ви пропустили якусь із програм, особливо духовного сніданку, знаходьте ці програми в нашому каналі YouTube. Там всі ці програми загружені. Будь ласка, лайкайте, будь ласка, діліться з ними та своїми, своїми друзями. У нас зараз невеличка пауза, але ми скоро повернемося до вас, тому не ходіть далеко.